Здравствуйте! Вот и первый выпуск карьеры на канале. Называется он «За наукой», потому что главная беда — это ее недостаток на старте. Я создал карьеру на нормальной сложности, так нам будет проще развиваться и учиться играть в КСП. Пока вы смотрите ускоренный спидран стартовой науки, хочу рассказать про моды, которые я накатил. В сборке у меня оба DLC Making History и Breaking Ground, моды графические, моды на детали. Из графики у меня облака Black Rack, Spectra, Eve, Scatterer, Parallax, Firefly, Waterfall, Vapor Cones. Также установлен MacJab, который будет помогать мне на более поздних этапах игры. Из деталей установлены планетарные базы, потому что планирую в этой карьере строить колонии и запчасти для космических станций. Также обновлены все текстуры. Не смотрите так на эти парашюты, они не модовые, просто замена текстур. Мод называется Restock. Вот с таким набором мы и будем покорять нашу систему. После первого полета я изучаю инженерию и основы ракетостроения. После чего высаживаю капсулу на поверхности и собираю науку на стартовой площадке. Теперь изучаем живучесть и берем контракт на выход из атмосферы Кербина. Отправляемся в цех вертикальной сборки, строить ракету для выполнения контракта. Вешаем на нее недавно изученные барометры и запускаем. С первого раза набрать 70 километров не удалось, но не отменяем полет, а собираем науку. Изучаем стабилизацию и общее ракетостроение. Добавляем больше жидкостных топливных баков и проверяем ее. С этого раза выйти за пределы атмосферы удалось. Параллельно провожу научные эксперименты. Джеб приводняется, а мы отправляемся в научный центр, чтобы изучить фундаментальную науку. Отлично, контракт выполнен, а значит мы неплохо подзаработали, поэтому улучшаем стартовый стол и строим научный корабль, который с новым оборудованием ускорит развитие научного прогресса нашего космического центра. При первом запуске забыл поставить камеру для хранения науки, поэтому отправляемся второй раз. После этого успешно приземляемся и изучаем управление полетом и легкое ракетостроение. Берем контракт на выход на орбиту Кербина. И вот главная ошибка. Контракт на тестирование двигателя. Заберет много времени и сил. Начинаем строить корабль для выхода на орбиту. По факту у нас уже есть все детали. Чтобы не удариться в ограничения по их количеству, не используем мелкие топливные баки. Ставим максимально возможного размера. Получается выйти на орбиту и провести эксперименты, хотя большого количества науки они нам и не принесли. Контракт выполнен, посадка в горы. Науки все еще мало, но зато появились деньги, на которые можно улучшить центр вертикальной сборки. Заглядываю в активные контракты и вижу этот злополучный двигатель. Строим ракету для его отправки в космос.
проклятый двигатель забрал слишком много времени, и мне не удалось выполнить контракт. Сколько бы я ни пытался, вы видели, какие огромные ракетоносители на это уходят. Я честно пытался отправить его, но слишком уж дорого бы это вышло. Поэтому отправляемся за наукой максимально простым способом. Изучаю электротехнику. У нас появляются солнечные панели, а значит пора делать первый спутник. Вот конечный вариант, который в итоге отправился на орбиту. Отлично, первый спутник на орбите. Я, плохо прочитав контракт, беру задание на отправку второго. Вот только не глядя на какую орбиту. Снова запускаю тот же спутник с научным модулем. В итоге просто вторая болванка на орбите, потому что для задания надо улететь гораздо дальше. Зато хоть интернет будет. Раз у меня появились беспилотные аппараты, я решаю вывести в космос вертлявый и провести долгожданные испытания. Вот такая получилась ракета по примеру спутника. Слетала она отлично. Испытания проведены, контракт выполнен. Спутник оставляю на высокой орбите, потому что нам предстоит облет Луны и нужен будет интернет. Напоследок беру контракт на тестирование колеса в космосе, и на этом серия подходит к концу. В итоге у нас есть 3 спутника и неплохой капитал, хороший прогресс в исследованиях.
В следующей серии будем осваивать Муну и зарабатывать больше денег для постройки лунохода. Спасибо за просмотр. На канале немного подписчиков, но если понравилось видео, подпишитесь и поддержите видео лайком. Хорошего настроения. До встречи.